Луняша, стой. Покажись, какая ты красивая. Посмотрите на эту собачку. Гуляли вдоль теплиц. Там был рассыпан навоз, которым удобряли цветочки. Ну и вот же ж главный цветочек. Не смогла удержаться. Луна, сюда. Бой, мамочка. Не смогла удержаться. Стой, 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 стой. Куда ты идешь? Не смогла удержаться, чтобы не изваляться в навозе. Стой, мы сюда идем, в эту сторону. Бой. А ну-ка, шви, сядь. Шви, шви, шви. Шви. Покажи, какая ты красивая. Ну, правда, красота. Просто неописуемая. Аромат от луны исходит на всю, не скажу, Ивановскую, Рамлевскую. Ой, Луна, звоню папе, чтобы готовил балкон к великому купанию. Мой цыпленочек, мой белый цыпленок. Сравните, грязная часть, а? И чистая часть сразу видно, белоснежная. Бузя, Бузя моя, Бузя, здравствуй, моя Бузечка, моя кукузечка. Ой, да твоя. Чистая будет, чистая, сухая. Моя сухенькая, чистенькая девочка будет. Кошмар. Где собачка твоя чистая? Еще приоткрыл, чтобы она вошла. Луна, иди, тебе кошмарика уже тут дверь открыл. Еще больше открыл. Луночка, как обычно, все за нами перемывает. Видите ли, вы неправильно меня искупали. Вот тут еще осталось маленько навозика. Думаю, что тебе и купать не надо было. Ты бы сама бы вымылась, правда? Кошмарик у тебя гнездышко.